И всем привет, с вами я, Тимур Стомин. Знаю, что видео давно не было, знаю, что вы спросите, типа, чё у тебя так видео давно не выходили, это чё, как, зачем, почему, но давайте не будем терять времени и перейдем к делу. Значит, сегодня у нас будет такая штука веселая и интересная, как Ark Survival Evolved. Ладно, я угораю. На самом деле, это какой-то непонятный шутер. Господи, шутер выживания с динозаврами. Ну, хотя тут тоже есть, так что можно сказать и шутер с динозаврами. И здесь надо выживать. Это как Ark Survival Evolved, только намного хуже. И еще и на андроиде. И сегодня мы будем здесь выживать. Да, я играл в эту игру неделю до этого. Но не волнуйтесь, я ничего не понял, так что это практически первый взгляд. Да и тем более я все забыл. Этот диносос, он как бы добрый, так что его можно завалить, наверное. Фига себе он! Тихо. А ну иди сюда. Ща эти яйца натяну ногу. ХП мало. Текаем! Отстань, говно, собака. Ты куда идешь? Он же не ко мне идет, да? Так не говори. Япончик, батончик. Но стегозавры, они более-менее мирные. Вот это вот я знаю, так что... Текаем. Я думал, он будет такой же овощ, как стегозавр, а он опасный путь. Я уж хотел над ним задремать, что он за мной идет. На то напал. У меня есть секретное оружие. Я умею бегать. Как говорится, быстрые ноги кое-чего не получат. Как здесь много динозавров. Будем собирать ягодки пока что. Бери. У меня место есть. А, у меня еще рюкзак есть, да? А у меня его как раз таки нету, да? Давайте делать рюкзак. А как его сделать? Спросите вы. Я фиг знает, как его сделать. Короче, не знаю. И у меня... Я, короче, сейчас покушаю. Ням-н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 ям. Так, не удивляйтесь. Водичка есть. Кстати, у меня сейчас максимально ужасно нормально. Мясо его пожарить, а для того, чтобы жарить, нужен костер. Для того, чтобы был костер, нужна трава. Ну, в смысле, обычная трава, не та, о которой вы сейчас, наверное, подумали. Ну, хотя это тоже трава, но не та, которая нужна. Так. Пальма. А, я понял, что это за трава. Это растительные волокна. Растительные волокна выпадают. Ну, короче, найдем где-нибудь, как-нибудь. Вот этот опасный дядя. Вот этот дядя опасный, который там стоит. Это я знаю. Он легко может задоминировать. Здесь есть кустик. От кустиками доминирую как раз таки я. Инвентарь переполнен. Что нам не надо? Блин. Чёрт. Есть пустая Еще удали. Да. Так. Это ягода, это не растительные волокна. Господи, Джесуси. Это все не то. Какой тут высвечивалось что-то, может быть. Металлическая руда, ясно, понятно. У меня очень мало еды, надо есть. А есть
мясо сырым как-то не очень. Для того, чтобы его пожарить, нужен, я так понимаю, костер. А для того, чтобы получить костер, нужны растительные волокна. Для того, чтобы получить растительные волокна, я не знаю, что нужно сделать. Это все ягодки. Ягодки можно кушать. Это наш хоть как-то спасает. Блин. Как добыть растительные волокна? Сейчас, погоди, кажется, я понял. Это растительные... Погоди. Растительные волокна. Ебу. Нам костер нужен сейчас. Да, для этого нам нужна веревка. Я вообще фиг знает, как это... И каким раком я... Может быть, пройти обучение, не? Высокую. Типа и так высокая, а типа низкая. Типа ничего не меняется. Нет, как мне все-таки получать опыт? Точнее, уровень. Какого я вообще уровня? Я не понимаю, я не знаю. У меня умение 2, я так понимаю. Да? Ну да, 2. У меня 2-й уровень. Походу, надо замочить какого-нибудь динозавруса, чтобы получить уровень побольше. Блин. Короче, все, я пошел доминировать над динозаврами. Точнее, над одним динозавром, который, по моему мнению, самый слабый. Ну, а пока его ищу, для меня пройдет много времени, Я, конечно, понимаю, что я не нашел динозавра, но я очень сильно хочу есть. Поэтому сейчас я буду максимально быстро стараться найти еду. Ну, у меня хотя бы дом теперь есть, окей? И что мне удалить? Кажется. Ладно, семена где-нибудь когда-нибудь найду. Рюкзак здесь прям вещь ультра нужная. Так, ладно, сейчас. Нужно всегда быть свободным для ягод. Так, динозавра я не нашел, поэтому... Но у меня появился дом, и я его каким-то вот таким раком построил. Здесь можно строить дома. Я удивлен. А пока же я буду умирать медленно. И снова срочное включение. За мной гонится. Получается, уже гнался какой-то громадный динозавр. Ну, по крайней мере, больше... Вон он. Погодь, он... Идет сюда или уходит, я не вижу. Он уходит, видите, там огромный динозавр. Я очень сильно обрекался. Я нашел себе еду, но... Ну как нашел? Я ее всю съел, и моя еда это ягоды до сих пор. Я, как вы видите, поел мясо у пары динозавров, но уровень у меня не поднялся. Я не знаю, как... Ладно, сейчас не до Ника. Так, я не знаю, как поднять себе уровень, получается. Возможно, надо рубить. Поэтому я буду рубить. Да, пока что, пока я не сделаю костер, доминации над динозаврами, я так понимаю, не будет. Но сейчас займемся рубкой. Хотя бы еще
Да, я за рубление получаю экспу, смотрите. Да, смотрите, экспа. Значит, чтобы поднять уровень, надо рубить деревья. Окей, я вас понял. Пошли тогда рубить деревья, потому что мне нужен как минимум 3-й уровень. Конечно, мне нужен, не помню какой уровень, но уровень для рюкзака, потому что вата. Не обращайте внимания, тут просто был какой-то взрыв, и потом какой-то странный звук такой. Вау! Да, и у меня уровень 3. Идеально, здорово, прекрасно. Ебой. Блин. Что мне не нужно для рюкзака? Прощай. Это не для рюкзака, а для костра. Эх, ну теперь у меня хотя бы есть костер. И я хочу... Вон тут огромный динозавр. Я хочу прийти к себе домой. А мой дом прямо около этого динозавра. Мне кажется, настало время построить новый дом. Он будет как можно дальше от этого динозавра. Я думаю, он будет где-нибудь вот здесь, в этом ущелье. Нормальное место для дома, почему бы и нет. Так, стройка начинается. Сначала ложим фундамент. Потом ложим еще фундамент. Так, тихо. Ложим еще фундамент. И у меня закончились бревна. Идеально. Так, костер, я думаю, у меня будет в самом доме. Да-да, не удивляйтесь. Тут, я надеюсь, дом у меня не загорится. Это же не настолько реалистичная игра. Строить. Костер. Куда-нибудь. Ну, в угол, типа. Костер. Дядя Костер. И как мне его... Я понял. Типа его нельзя на высоту ставить, да? Окей, значит будет рядышком. Вот здесь. Закрываем. И как мне взаимодействовать с ним? Здесь, я так понимаю, нужно еще горючее, да? На одно бревно-то у меня есть. Ну, пока у меня делается бревно, точнее мясо, хочу сказать вам спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Наберем 4 лайка, следующее видео будет с вебкой. Ну, а пока что вот так вот дела у меня обстоят. Ну и что ж, мои дорогие друзья, всем удачи и всем пока.